Всем привет! Вашему вниманию Рено Меган второго поколения на двухлитровом бензиновом моторе мощностью 135 лошадиных сил с автоматической коробкой передач. Как по мне лучшее сочетание коробка мотор, очень надежный мотор миллионник, надежная автоматическая коробка, не вариатор, не робот. Машина только заехала в Украину. Пригнана из Швейцарии. Раз таможена, присутствует полный пакет документов. Сделан сертификат. Готово к постановке на учет на нового владельца. Состояние аутентичное. По автомобилю нет ни единого подкраса. Очень хорошая топовая комплектация. Есть круиз-контроль. Ограничитель скорости. Электрокорректор фар. Также датчики света, датчик дождя. Серворуль состояние руля видим. В автомобиле 172 тысячи оригинального пробега. Ни одной ошибки. Нет никаких замечаний по машине. Климат-контроль. Функция старт-стоп. Два карточных чип-ключа. Максимальный набор аэрбегов. Электрокорректор боковых зеркал. Все четыре электростеклоподъемника. Опциональная функция без ключевого доступа есть в машине. Задние шторки затемняющие дополнительно. Видим состояние салона. Карты. Ниши ничего не затерто. Огромный багажник. Состояние задней декоративной шторы. В багажнике, конечно же, присутствует оригинальная запаска. Новая не использовалась. Также есть домкрат. В общем, весь набор, весь комплект есть. Все аутентичное, оригинальное. Состояние карты багажника. Видим, не затерто ничего. Не разорвано, как это бывает. Часто, к сожалению. Все стекла в круговую оригинальные. Ничего здесь не менено. Задние кармашки видим не растянутые. Как и во всех автомобилях Рено присутствуют ниши, тайники. Туда можно вкладывать любые вещи, и их не будет видно в салоне. Очень удобно. Состояние торпеды вот видим. Потолок не затерт, не имеет повреждений пятен все очень хорошо вся ровная не затертая полировки не было и нет необходимости ее делать на 2007 год состояние исключительно это редкость вы знаете мы стараемся всегда брать автомобили максимально хорошие по состоянию для того чтобы минимизировать и свои и ваши вложения в дальнейшем также это репутация именно этот конкретный экземпляр по состоянию ну, просто очень редкий, скажем так, на нашем рынке. Также есть автомобиль аналогичный 2007 года в черном цвете на полуторалитровом дизельном моторе с механической коробкой. нем обязательно снимем еще видео, покажем вам, расскажем про него. Обращайтесь, звоните, будем рады вам помочь. Всем удачи и здоровья!